Это актуальное интервью в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. 28 апреля в 1898 году в Москве был издан указ о закреплении за двумя полицейскими участками столицы по карете скорой помощи. Этот день считается днем рождения скорой медицинской помощи в нашей стране. Официально праздник в России отмечается с 2020 года. Как работает скорая медицинская помощь в Якутии? Гостья в студии Татьяна Андросова, главный врач скорой медицинской помощи. Татьяна Антоновна, здравствуйте. Добрый день. С праздником вас. Спасибо большое. Когда впервые в Якутии была организована скорая медицинская помощь? В прошлом году мы отмечали 90-летие станции скорой медицинской помощи, то есть в этом году уже 91 год. 6 февраля был приказ Наркома здравоохранения о развертывании отделения скорой медицинской помощи при Мархинской больнице вообще. Вот фотографии с Мархинской больницы. То есть первая скорая была там. Поэтому с того времени у нас идет отсчет. Уже 91 год мы оказываем скорую медицинскую помощь населению города Якутска. Как сегодня организована работа скорой помощи? Во всех ли районах имеется такая служба? Да, значит, единственный район, где нет скорой помощи, это именно Батантайский, потому что нормативы прикрепленного населения очень низкие, поэтому там нет скорой помощи. У них есть фельдшер неотложной помощи. Во всех остальных районах есть отделения скорой помощи, которые содержат или одну бригаду, 4 бригады. Врачебная бригада есть в Нерингринском районе и вот в городе Якутске. На сегодняшний день 2 реанимационных бригады, 1 кардиологическая и 3 педиатрических бригады выходят каждый день, специализированные, если мы берем. И еще выездные общепрофильные, это врачебные и фельдшерские бригады. В районах, где есть ПСО, значит, первичные сосудистые отделения, межрайонные центры, там есть по 2 бригады, одна, которая завязана на оказании экстренной помощи именно по этим отделениям, то есть межрайонные отделения. Какие врачи работают в бригадах скорой помощи, ну и какова их нагрузка? Наша специальность выведена в отдельную. Врач скорой помощи – это врач, который получил высшее медицинское образование, плюс ординатуру по скорой помощи. Плюсом, если он работает в специализированной бригаде, ну, например, анестезиологии и реанимации, значит, он должен иметь квалификацию анестезиолога. Кардиологи имеют, значит, сертификат кардиолога, педиатры имеют, естественно, соответствующий сертификат педиатра. То есть это все на сегодняшний день самообразование медицинских работников идет каждые 5 лет. Как технически оснащены кареты скорой помощи? На каком оборудовании работаете? Все ли пункты скорой медпомощи имеют автотранспорт и какой именно? Ну, уже около 10 лет работает программа оснащения автомобилями скорой помощи. Федеральная программа. Выходит ежегодное распоряжение президента Российской Федерации на выделение денег на приобретение автомашин скорой помощи. Это вот надо понимать, что эта машина, она полностью оснащена всем медицинским оборудованием. Ну, скажем так, начиная от пульсоксиметра, заканчивая, значит, аппаратами искусственной вентиляции легких. То есть там есть и мониторинговое оборудование, и дефибрилляторы, носилки, травматические наборы, родовые наборы, педиатрические наборы, ларингоскопы. То есть эти машины ежегодно приходят. Например, в прошлом году их было 14. В городе Якутске мы оставили 3 машины. 11 были распределены по районам, а позапрошлом году было 18, ну, например, если. Так что все районы имеют полностью оборудованные машины, все. То есть 2-3-летней давности машины есть во всех районах. У нас на станции 33 машины, из них, ну, самая, скажем так, старая машина, это 2019-2018 года. Все остальные вот уже мы заменяем, потому что разбег по городу большой, у нас радиус обслуживания 70 километров. Ну, а если говорить о северных, арктических районах, может быть, снегоходы используют? Значит,
у них есть болотоходы, они раньше поступали по национальному проекту здоровья, но они не во всех улусах, их было всего 5. Ну, например, в Булунском районе, в Тиксе, точно он еще есть, да. Есть треколы, которые ездят между труднодоступными населенными пунктами, но они не машины скорой помощи, а больше как бы относятся к отделению санитарной авиации. По санитарной авиации у нас на сегодняшний день 5 оборудованных вертолетов, плюс самолет марки Л-14. А вот в каких случаях поднимают эту самую санитарную авиацию? Значит, если на месте у нас человек нуждается в экстренной скорой медицинской помощи, это инсульты, инфаркты, при сочетанных травмах, когда ДТП происходит, особенно коллективные, то есть вот эти плюс роженицы, ну и дети являются приоритетной группой для санитарной авиации. Как справились с работой во время подъема заболеваемости ковидом? И такие подъемы заболеваемости были несколько раз. Когда было тяжелее всего? Да, ну первый больной у нас появился 17 марта 2020 года. И до 1 мая, получается, 2020 года скорая помощь взяла на себя всю нагрузку по ковидным больным, потому что разрабатывались методические временные рекомендации, каким образом должны работать поликлиники, кто должен брать анализы, где должны лежать эти больные, какие боксы должны быть. Поэтому в начале пандемии мы даже брали анализы. Потом уже, когда маршрутизация была выстроена, я хочу поблагодарить наш оперативный штаб Республики Саха-Якутия, Ольгу Валерьевну Балабкину, да, которая прямо в ручном режиме, можно сказать, помогла нам выйти вот, ну, как бы, когда шквал вопросов у людей было, то есть это же не было ни прямых линий, ни это, то есть 103 начали загружать вопросом, что делать, если был контакт, куда идти, то есть экстренную службу, ну, как бы, как справочная служба мы превратились, да, то есть ожидание звонков повысилось, было очень оперативно развернутая 112-я служба, оперативно, вот сейчас последний подъем 122 службы, поэтому, ну, как... С особо опасными инфекциями вообще станции скорой медицинской помощи мы всегда работали, потому что это был завоз из-за границы. Мы всегда встречаем борты за границу. У нас раньше были, помните, прямые рейсы, например, с Кореи, там, с Китая. Вот, если там были температурящие больные, то мы их встречали. То есть и брали и анализы, и увозили их в инфекционное отделение. Поэтому как бы вот спецодежда у нас была. Поэтому вот на нас как бы... Но сейчас я думаю, что больше как в плановом порядке. Последний подъем был в конце января, ну, с омикроном, да, но, как показала практика, там были дети, ну, и тяжесть этих людей, она была, ну, поменьше. Поэтому... У вас сегодня прошел семинар для работников скорой помощи. Какие вопросы обсуждали? Значит, ну, мы стараемся делать ежегодный семинар для работников скорой помощи районов. Да, то есть если мы у себя на станции, у нас есть учебный класс, который обязателен к посещению, 10 занятий в год это обязательные, а вот для районов мы обычно на День скорой помощи делаем семинар. И этот семинар у нас сейчас посвящен программе государственной гарантии оказания бесплатной медицинской помощи населению, плюс как бы с уклоном на кардиологию. И, естественно, мы рассказали, как мы работаем при ковиде, что у нас поменялась маршрутизация, да, и какие дополнительные значит, медицинские услуги мы должны оказывать, особенно сочетанным больным, да, ну, например, инфаркт плюс ковид. Там, ну, беременные плюс ковид, да, то есть это же тоже все равно другие входы, другая маршрутизация. Вот если говорить о районах, как в районах скорая помощь добирается до отдаленных населенных пунктов? Там, где нет дорог, это назначена санитарная авиация.
А там, где есть дороги, значит, в каждой участковой больнице, в принципе, есть прикрепленный транспорт. То есть, если больной, скажем так, полуплановый, скажем так, ну, в любом случае на скорую помощь люди планового лечения не обращаются, то есть это что-то произошло критичное. Поэтому, ну вот на этих же треколах, на тех же машинах скорой помощи, смотря какой район, очень индивидуально у нас. То есть и еще зависит от диагноза. То есть на какой стадии этот диагноз? Острый, конечно. Но если взять, например, инфаркты миокарда, инсульты, то они однозначно должны хотя бы в течение суток попасть в специализированное отделение. Ну, в самых тяжелых случаях в любом случае отправляется авиация. Санавиация, да. Санавиация. Каких сотрудников скорой медицинской помощи вы хотели бы отметить особо? Может быть, есть какие-то династии, может быть, водители, фельдшеры? Ну, скорой помощи всегда были династии. Ну, например, в городе Якутске у нас на станции 570 человек работает. У нас более 20 пар, которые, ну, женаты, имеют детей, которые закончили школу, которые учатся в медицинских институтах, не только в Якутске, но и, ну, по крайней мере, у моего зама, например, ребенок учился в Владивостоке. Да, например. Ну и таких много. Я думаю, что самое главное качество работника скорой помощи – это стрессоустойчивость, ну, естественно, классифицированная медицинская помощь. Потому что мы же ездим на критические ситуации, еще раз, да, то есть человек должен уметь сделать спокойную обстановку вокруг себя, оказать помощь без внешних помех, скажем так, да, и это тоже надо уметь это делать, и есть своя психология. Плюс есть своя психология у диспетчеров, которые по вызову, то есть ну, как бы заглушить панику, потому что при панике человек забывает даже адрес, куда он вызывает. Вызов есть, но адреса нет. Такие случаи тоже бывают. Ну, то есть вот в этом случае диспетчер должен добиться от человека, чтобы он немножко успокоился и все-таки называл свой правильный адрес. Ну, в народе очень часто принято ругать скорую помощь, да, что долго едут, а вот есть благодарные пациенты. Какой процент Их благодарных тоже пациентов? очень много благодарных больных, да, вот, как сказать, надо понимать, что все вызовы делятся на две категории. Одна – это экстренные вызовы, вторая – это неотложные. К экстренным вызовам относится не так много поводов. Это, например, упал с высоты без сознания, нет сердцебиения, поперхнулся ребенок, да, роды, например, эпилепсия. Ну вот если по жалобам понятно, что там идет, например, инсульт, перекосило лицо, да, например, это вызова экстренные, на которые мы должны по программе государственных гарантий их обслуживать в течение 20 минут. Все остальные вызова обслуживаются поочередно, если нет экстренных. Сперва обслуживаем экстренные. Поэтому у нас прямая связь с поликлиниками, например, да, мы сегодня перешли на полностью автоматизированную систему управления скорой помощи. Мы работаем на программе ICL Казань. Все работники имеют планшеты. Из планшета можно отправить свой вызов на поликлинику. То есть вот мы посмотрели, активно вызвали поликлинику. Также эта кнопочка имеет у старшего врача смены, который может отказать в приеме вызова, если она считает, что это поликлинический вызов, потому что зачастую люди звонят и говорят, мне нужен больничный лист, я должен был пойти на работу, но я не пошел, но скорая помощь не выдает больничных листов. Больничными листами занимается только участковый терапевт и педиатр. Поэтому, отсортировка вызова очень зависит от оперативного отдела нашей станции. Ну и в завершение нашей беседы, что бы вы пожелали в этот праздничный день своим коллегам? Я бы пожелала, во-первых, чтобы у нас не болели люди, да, как бы. Пожелала бы им здоровья, потому что от нашего здоровья тоже зависит окружающее здоровье. И самое главное, чтобы их тыл, мы круглосуточная служба, у нас ночные дежурства, у нас нет праздников. То есть все праздники, мы работаем 24/7. Поэтому надежного тыла, и чтобы
мы всегда учились и смогли оказать самую квалифицированную помощь, которую можно оказать на нашем этапе. Татьяна Антоновна, еще раз поздравляем вас с праздником, желаем вам дальнейших успехов в работе. Спасибо большое. А я напомню, вы смотрели актуальное интервью, оставайтесь на нашем канале.